Уважаемые коллеги, сегодня, помимо всего прочего, на территории Херсонской области проводятся выборы и на 186-м избирательном округе, в состав которого входят Тюрюпинский, Скадовский, Каланчакский, Голопристанский и часть Чаплынского района. Скажем так, бразильские страсти по данному избирательному округу начались не сегодня, а можно сказать вчера-позавчера, потому что невзирая на требования законодательства, согласно которого определены определенные сроки по предоставлению для участковых комиссий через окружную наглядной, наглядной документации по кандидатам в депутаты и документации избирательной. Часть из них поступила позавчера, остальная часть поступала частями вчера. И в частности, плакаты информационные о 12 кандидатов мажоритарщикам по данному округу поступили в окружную комиссию в город Сирюпинск только вчера в районе обеда. Это было связано с тем, что машина, которая их перевозила, попала в аварию под Сирюпинск, вот, Николаевым не перевернулась. И поэтому сегодня на момент открытия участков избирательных в большинстве районов, кроме Сирюпинска, Данных плакатов не было. И на данный момент, например, в том же Каланчарском районе их нет. Что касается самого округа, то в нем после уточнения списка избирателей внесено в список для голосования 178 265 избирателей. Кроме того, на территории Каланчакского района в списке избирателей внесено 551 военнослужащего. 21 из них будет голосовать в самом. Каланчаке на одном из, из участков это 21 военнослужащий из Тернополя по сегодняшнему дню можно сказать что особенно в Цирюпинском районе достаточно активно прошла ночь черного пиара и все населенные пункты которые мы проезжали от Цирюпинска до Каланчака это и сам Цирюпинск это Раденск, это Большие Капани, это Тарасовка, красной красной, черной краской, заборы, магазины, ворота жилых домов, дорожные знаки, остановки автотранспорта. Большими буквами написано «За него» и некоторые надписи в определенных местах сопровождаются и нецензурной бранью. Какова будет реакция на данные надписи? мы прогнозировать не будем, но беседуя с жильцами, например, того же Радонска и Больших Капаней, в частности, например, одна из бабушек Больших Капаней, у которых прямо на заборе написали, сделали такую надпись ночью, сказала, что она понимает, что это с по ее точке зрения провокации, поэтому все равно будет за этого кандидата голосовать. Другая женщина сказала, что она теперь голосовать за него не будет, потому что он, мягко говоря, нехороший человек, раз он творит такие безобразия. Что касается самого хода голосования, все избирательные участки на 186 м округе, кроме одной сгодовской, открылись, открылись вовремя, но информация о том, что одна из дельниц в Сгодовском районе открылась 16 минут позже, появилась в УВК буквально там, час назад. До этого, как бы не сказали, вы не боялись сказать про всю информацию на, по состоянию на 12 часов сегодняшнего дня по округу проголосовало 33 226 избирателей, что составляет 18,64%. По состоянию на полчаса назад в ОВК ни одной жалобы не поступало, но по той информации, которая к нам поступает из штабов различных кандидатов, сначала до обеда прошла информация о том, что есть подозрение о запуске каруселей в Голопристанском и Скадовском районе, а буквально полчаса назад поступила информация из одного из штабов, что на данный момент Вселеновая Маячка Цирюпинского района на 514 участке фиксируется факт попытки запуска каруселей и попытки организовать спектакль, как они его называют, цыганка, то есть женщина заходит, поднимает скандал участки, отвлекает внимание, и в это время запускается процесс. Кроме всего прочего, следует отметить, что на 186 округе снялся 13 октября еще мэр Голой пристани Анатолий Негра. И в бюллетенях перед голосованием, когда участковые комиссии их посчитывали, они должны были в каждом бюллетене по одномандатному округу ставить на его фамилии выбув но как поступила информация от наших наблюдателей из кадовского района было на одном из участков зафиксировано порядка 12 бюллетеней, где возможно по ошибке но штампик поставили не на негре, а на негой и один из избирателей это заметил вовремя сообщил и данный бюллетень ему поменяли Вот такая вкратце информация. Спасибо